Так, сейчас посмотрю, проверю. Эх, На ютубчике. Так, сигнал пошел. Давайте говорите, насколько хороший сигнал и как хорошо вы меня слышите. Давайте. Быстрая реакция. Так, звук вроде окой. Угу. Хорошо. Значит, хорошо все. Значит, будем работать. Так, сейчас еще поставлю удобные настройки трансляции. Так, все, поехали. Итак, с чего начнем? Ну, как вы знаете, сегодня, точнее говоря, вчера Трамп сделал заявление по Тайваню после встречи с Си Цзиньпинем. И они с утра стали известны. Он дал интервью в Fox News. И у многих они вызвали просто шок. Ну, тихо, потому что я на айфоне. Я ж не из студии, как бы звук идет. У меня тут уже спят люди. Я кричать не буду. Поэтому, пардон. Вот. Будет тихо. Или давайте попробую наушники. Хотя не факт, что поможет. Я думаю, что без наушников будет лучше. Так, сейчас, секунду. Секундочка. Тым-пым-пым-пым-пым. Так, ну давайте так попробуем. Лучше или нет? Так, лучше или хуже? Звучок. Лучше? Ну, значит, будем тогда с наушниками. Все. Видите? Нашли компромисс. Оглушающе лучше. Ну, все. Окей. Значит, будем с наушниками. Итак, значит, почему я задержался? Ну, я, во-первых, проверил все, что было заявлено, потому что я думаю, может, мне одному это показалось. И это все выглядит, ну, как бы очень-очень плохо. Поэтому я полез проверять все заявления, которые были, те заявления, которые были до этого. И, соответственно, уже какую-то картинку сложил. Да, добрый вечер, тут пишут. Так. Так, на с чего мы начнем? Ну, давайте пройдемся сначала с нескольких ключевых заявлений, которые он сделал. Я думаю, что украинцам, в общем-то, то, что говорил Трамп, да более знакомо, потому что логика такая же. Итак, Трамп сказал несколько таких месседжей. Первое, что Китай не хочет, ну, он сказал, они не хотят, китайцы не хотят, чтобы это место, назовем его так, потому что никто его не знает, как его определить, стало независимым. Ну, то есть не хочет независимости Китая, Тайваня. Потом, я не хочу, чтобы кто-то провозглашал независимость. И знаете, нам нужно проехать 9500 миль, чтобы воевать. Я этого не хочу. Еще один месседж. Ну, я это все у себя выложил на телеге, но я сейчас продублирую, потому что не все видели телегу. А потом я еще взял в оригинале месседжи, как они звучали, и мы их вот в этой логике рассмотрим. Хотя мне, честно говоря, все предельно ясно. Так, но это рискованное дело провозглашать независимость. Знаете, они провозглашают независимость, потому что они хотят вступить в войну и считают, что за ними стоят Соединенные Штаты. Я бы хотел, чтобы все оставалось как есть. Ну, то есть, я вот там постебался у себя в телеге, что вот если бы в такой логике США рассуждали, когда провозглашали независимость от Великобритании, то, наверное, они бы этого никогда не сделали, потому что, ну, за этим же война, возможно, там, и
всяческие проблемы, поэтому зачем оно нужно? Оно нафиг не нужно. Поэтому весь пафос на 4 июля, там, который в Штатах происходит, когда они там вспоминают, как провозглашали независимость, ну, в контексте того, что гонит Трамп, он как бы так себе выглядит. Вот. Насколько Штаты ж изменились, да? Ну и вообще, конечно же, это рискованное дело провозглашать независимость, потому что можно и по морде получить, и в морду можно дать, много чего может произойти. Потом еще один перл. Если посмотреть на расклад, Китай это очень большая, очень мощная страна, и это очень маленький остров. Потому подумайте об этом. Он, Тайвань, находится в 59 милях, мы в 9500 милях. Это несколько сложная проблема. И опять-таки, я у себя в телеге постебался, потому что, ну, это настолько сложная проблема, что американские военные базы находятся на расстоянии точно таком же, как он сейчас говорит по поводу Тайваня, а только в районе Персидского залива, в Саудовской Аравии, там, в Катаре, в Бахрейне, в Объединенных Арабских Эмиратах. Ну, это отнюдь вообще не помеха для того, чтобы Штаты, во-первых, содержали там базы, во-вторых, влазили в конфликты, в-третьих, эскалировали эти конфликты и, ну, вообще вели ту политику, которую они ведут. Поэтому аргумент по поводу там какой-то географической удаленности, учитывая, что интересы Штатов распространяются вообще ну, на весь мир и в космос, ну, выглядит себе так себе. То есть он просто ищет повод для того, чтобы спрыгнуть. Так, еще один аргумент смешной. Если посмотреть на историю, Тайвань развился потому, что у нас были президенты, которые не знали, какого черта они делают. Они украли нашу отрасль производства микросхем. Ну, мы уже неоднократно упоминали историю Тайваня. Собственно говоря, да, там вот сейчас я вижу, пишет зритель один, что военно-морские базы, которые есть на Окинаве, там и в Японии, у американцев, но они же тоже находятся на таком же расстоянии. Поэтому ну, логично задаться японцам, а как американцы будут выполнять свои обязательства в этом контексте? Зачем им далекая война там в Японии, тем более, что Япония напрямую зависит от ситуации в Тайване и то, что будет вокруг него происходить. И если предположить, что Япония впишется за Тайвань, исходя там из каких-то своих интересов, ну, гипотетически, то Штаты подвергаются тогда угрозе э, вовлечения в войну Японии с Китаем и с Тайванем. И опять, ну, одни минусы. В логике Трампа надо все сбрасывать, надо оттуда сваливать как можно быстрее, потому что, ну, куда ни ткни, везде одна угроза войны. А он войны боится, и, ну, в принципе, вот та позиция, которую он сейчас обозначает, она очень напоминает то, что происходило в Штатах в 30-е годы прошлого века, когда там балом правили изоляционисты, и вот там была точно такая же логика. Не лезь, не надо, боимся, как бы страшно, вот пусть они там сами этот, пусть они там сами в своем соку варятся, поэтому ну, все союзники Штатов после вот этих всех слов напряглись. Я думаю, Япония, Южная Корея и другие святые союзники Штатов Юго-Восточной Азии и Восточной Азии, они, конечно, очень серьезно напряглись после того, что он там нес Си Цзиньпиня. Так вот, Тайвань развился не потому, что Штаты там что-то дали ему возможность развиться, вот, а Тайвань развился вопреки тому, что как действовали Штаты. Потому что я напомню, что э, Чан Кайши проиграл гражданскую войну именно потому, что Рузвельт, не Рузвельт, Трумэн, который пришел после того, как умер Рузвельт прямо во время Второй мировой войны. Так вот, Трумэн, он, значит, столкнулся с тем, что в 49 году, в 48-49 году ему нужно было решить, что делать с Китаем. И госсекретарь Дин Ачесон, который был категорически против поддержки режима
Чан Кайши, потому что считал, что он там коррупционный, что он там проблематичный, что высасывает кучу денег там и много чего еще. Так вот, Дин Ачесон продвигал идею, что ну, нужно, короче говоря, освободиться от вот этого бремени китайского, и пусть они там сами между собой разбираются, эти коммунисты с этими э, гоминдановцами. И последствия были катастрофические, потому что они задерживали поддержку, как бы там всякие белые книги печатали, где рассказывали там про коррупцию в китайской армии и прочее, прочее, прочее. Короче, все это закончилось тем, что в итоге они потеряли время, потеряли возможности повлиять на ситуацию. И Чан Кайши в тот момент, когда он больше всего нуждался в поддержке, он влетел и соответственно, как бы ему пришлось бежать на Тайвань, потому что они все на материке проиграли. И проблема заключается в том, что последствия своей ошибки американцы увидели уже через менее даже, чем через год, потому что коммунисты, приободренные такой победой в Китае, менее чем через год, в конце июня 1950 года, полезли в Корее в наступление и сбросили практически в море южнокорейский политический режим, и американцам пришлось вмешиваться там напрямую для того, чтобы решить вопрос устойчивости и стабилизации южнокорейского режима. И вот тогда им понадобился Тайвань, и они начали искать точки опоры в регионе, начали там расставлять базы, начали накачивать их ресурсами там, и так далее, и так далее, и так далее. Но они это все делали не потому, что, опять-таки, не потому, что э, они были какими-то благодетелями там, и так далее. Они просто боялись распространения коммунистической заразы. Это во-первых. В свою очередь, политические режимы вот этих восточноазиатских тигров, они вынуждены были искать свой путь в модернизации, причем настолько эффективная модернизация, что можно было компенсировать недостаток ресурсов, который у них был, значит, суперэффективностью. И то, что начали делать в Южной Корее, то, что начали делать в Тайване, и то, что происходило там в Японии, хотя Япония там свой путь особый, они, в принципе, достаточно большие были и достаточно самобытные для того, чтобы, ну, как бы достаточно быстро себе вернуть субъектность. Так вот, тайваньцы и южнокорейцы, они там буквально выгрызали себе место под солнцем, жестко экономя, жестко маневрируя и с помощью рационализации управления экономикой и жестких вот этих вот мер в экономике через автократические всякие инструменты, они в конце концов смогли построить себе экономическую базу, которая ну, позволила им за десятилетия вырасти в то, что они выросли. И делали они это вопреки тому, что там Штаты требовали, потому что если бы, допустим, южнокорейцы там двигались в том ключе, в котором требовали Штаты, то они бы там свой ВПК никогда не построили, потому что американцы им предлагали старую технику брать вместо того, чтобы развивать свой ВПК. И вот тот ВПК, который имеет Корея сегодня, это то, что в 70-е годы там они начали строить вопреки тому, что американцы им навязывали. Поэтому Трамп ну, несет абсолютную чушь. Ну, все эти заявления по большей степени как бы это такая чушь, которая ну, с точки зрения тех стран, к которым это все относится, и просто в очередной раз показывает, что ну, американцы в очень слабой позиции сегодня. И смотреть на них как на серьезного союзника, это ну, просто смерти подобно. Я думаю, что никто на них уже в качестве такого союзника не смотрит. Значит, то, что очень серьезно напрягло всех, ну, еще одна цитата. Тайваню было бы очень
разумно немного успокоиться, и Китаю тоже было бы разумно немного успокоиться. Им обоим стоит успокоиться. Ну, это все мы слышим в конфликте, в войне между Украиной и Россией, потому что там точно такая же ситуация. Обе стороны, они там ненавидят друг друга. И, собственно, таким образом убирается вообще моральный вопрос и вопрос того, как обе стороны оказались в конфликте, кто начал войну. То есть для Трампа это абсолютно совместимое понятие. То есть он идет вот в своей этой транзакционной политике, и ему по большому счету там плевать, кто прав, кто виноват, он смотрит там, где выгоду можно получить. И, и поэтому Хаас, вот я интервью специально его поставил на хвилю, потому что оно, в принципе, очень фундаментальное, хотя небольшое, но оно фундаментальное, поскольку объясняет эту логику, вот, в которой все разворачивается. И я в этом всем копаюсь, потому что это все непосредственно касается нас. Потому что его встреча с Си Цзиньпинем, конечно же, является как бы рамочной по поводу нас в том числе, и по поводу вот всех этих транзакционных обменов, которые он намерен совершить для того, чтобы ну, выйти в ту позицию, в которую ему хочет. Защищенную, сбросить издержки, переложить там все на союзников, которые там быстро становятся бывшими, я думаю, или будут становиться бывшими, поскольку, ну, такая модель отношений нахер никому не нужна, и арабы это особенно хорошо увидели в заливе, когда деньги с них сбили огромные, а по сути защитить их Штаты так, ну, защищают спустя рукава, если вообще это можно назвать защитой. И по сути поставила под вопрос все их наработки в экономике на протяжении последних там 40-50 лет. Насчет танков, те, кто говорят, что у корейцев плохие танки, ну, вы просто эти танки не видели. И К-2 я просто видел на выставке на одной оружейной. Это действительно очень крутой танк и считается одним из лучших в мире. И причем они там как бы... Платформа эта К-2 у них там проработана и под борьбу с современными дронами. Там у них куча девайсов есть, связанных с борьбой как бы с дронами. Вот, и они учитывают опыт украинской войны. Поэтому бронетехника, что бы там ни говорили, от нее, конечно, лупят, но она тоже видоизменяется, как это всегда видоизменяется оружие нападения и оружие защиты. Значит, еще один момент, как бы там дальше закончим. Вот это то, что насторожило многих, когда Трамп сказал о сделке в 14 миллиардов по поставке оружия, что он ее приостанавливает, и все зависит от Китая, и это очень хороший козырь для нас на переговорах. Опять-таки, то, что происходило в отношениях между США и Украиной, когда Трамп подвешивал поставки вооружений, это имело последствия для нас, и сырьевая сделка таким образом заключалась. То есть Тайваню, ну, в принципе, Украина может послать такое policy paper как бы в южную, в этот, господи, в Тайвань и вообще как бы всем этим союзникам на востоке, на юго-востоке Евразии. Вот. И показать, ну, в каком ключе эта логика будет развиваться. Поэтому, ну, как бы, все самые мрачные опасения по поводу того, что он будет договариваться с Путиным и Си Цзиньпинем, они, в принципе, ну, нашли свое подтверждение. То есть он готов договариваться, он договаривается, Путин летит под вот эти вот договоренности, похоже. И то, что там сегодня появилась информация, что они там не продлили вот этот вот режим по нефти, что 16 мая там у них будут проблемы, сейчас как оно там называется, там администрация не продлила временную лицензию, которая позволяла покупать значит, отдельные партии российской нефти, таким образом вернули полное действие ограничений против нефтяного сектора. И ну, нас там уже начинают радоваться, но это все, я думаю, что такая же чушь, как и прочие вот эти все ограничения, которые всегда оставляли кучу лазеек, потому что тут же
на этой не на этой пресс-конференции, а в этом интервью Fox News Трамп, значит, даже как бы не стал отворачиваться, когда у него Фокс спросил, что Китай на этой неделе вывел 3 танкера, загруженных иракской нефтью. Трамп: мы этому позволили случиться, поэтому они там всегда оставляют дырки, которые позволяют этому случиться. И, проще говоря, он с Си Цзиньпинем заигрывает точно так же, как заигрывает с Путиным, оставляя как бы надежду на сделку. А что там в этой сделке? Ну, наверное, Иран, ну, наверное, значит, торговые преференции всякие, о которых там он говорил по поводу Боинга, 200 единиц Боинга там и много чего еще там. Наверняка по редкоземельке для того, чтобы Китай не вводил там какие-то санкции, которые чреваты для американской экономики и американской оборонки. Вот. Но это все считается с китайцами просто на раз. Они прекрасно понимают его логику, и его вот это лебезение, как он выглядел именно как человек, который лебезит перед Си Цзиньпинем, оно, конечно же, им нравится, потому что оно показывает, что американский этот слон уже не тот. И тем более, что Трамп своими устами говорит, что президент Си сказал, что Америка – это страна, которая приходит в упадок. Я сказал: вы правы. Но он сказал: то, что я сделал, это чудо. С точки зрения китайских интересов, конечно же, это чудо. Потому что, ну, в какой стратегии осторожные китайцы могли бы себе представить, что, значит, их грозный враг будет сливаться, настолько тупо показывать постоянно свою слабость и, значит, постоянно ронять у союзников, значит, зарождать зерна сомнений по поводу того, будет, значит, поддерживать США, либо не будет поддерживать США, и так далее, и так далее, и так далее. И эти сомнения постепенно расширяются, потому что, например, вот не будем далеко ходить, по поводу США. Сейчас, где тут это была новость. Так, сейчас, секунду. Сейчас я найду. Да, вот она. Ну вот. То есть возвращаемся на наш театр, возвращаемся в Европу. Значит, начальник штаба армии США Кристофер Ланев подтвердил отмену развертывания в Польше боевой группы 2-й механизированной бригады 1-й кавалерийской дивизии США численностью 4000 человек. Ланев сказал, что из Пентагона поступила инструкция о сокращении войск в Европе, и вместе с командованием НАТО в Европе они посчитали, что наиболее оптимальным решением будет отменить ранее запланированное развертывание бригады, вместо того, чтобы выводить те, которые уже развернуты. Напоминаю, что Конгресс запретил Белому дому, Трамп это подписал, сокращать присутствие в Европе ниже 76 тысяч человек более чем на 45 дней. Итак, получается, что за последнее время решение Трампа затронуло уже 3-е американское подразделение, о выводе которых он говорил, 2-й кавалерийский полк 5-го армейского корпуса 5000 человек из Германии, это там район Графенвер, вот оттуда выводит. Потом неназванный батальон дальнобойных средств поражения с томагавками на вооружение. Отменено развертывание в Германии. И 2-я механизированная бригада, вот эта, которая я говорил, отменено развертывание в Польше. Вот. И это решение, как вот Associated Press пишет, было спонтанно. Что по Польше 4000 человек, что по Германии 5000 человек, это решение было принято абсолютно спонтанно. Хотя уже там военнослужащие успели прибыть в Польшу и уже на чемоданах, многие уже на чемоданах были, там должны были выезжать, и техника находилась в европейских портах. Ну, короче говоря, для Украины это прекрасные новости, потому что наши друзья Марек Буджиш и Яцек Бартащак в Польше продвигают идею относительно того, что необходимо делать ставку на политический союз с Украиной, на геополитический союз с Украиной, потому что американцы
будут ненадежным, уже не будут, уже являются ненадежным союзником и кинут Европу при первой же возможности. Ну и, собственно говоря, как мы знаем, ПиС в Польше, он настаивает эту линию, что нужно иметь хорошие отношения с американской администрацией, там, с Трампом или там с Байденом перед этим. Ну и Навроцкий постоянно, в общем, эту линию толкала перед Навроцким, там, Дуда там, и другие писовцы, чтобы показать, что американцам, что мы тут точка опоры, давай. Вот. Но это вообще не работает. Им просто похеру на эти все телодвижения. Они находятся там в своей логике. Вот, Краснов этот Трамп, там не Краснов этот агент. Я уже, честно говоря, вот глядя на все это, я уже поневоле начинаю задумываться, что вполне возможно, что это имеет какие-то там под собой, значит, реальные, так сказать, реальную почву. Вот. Но для, для Европы, для всех союзников это все очень, очень плохие новости, не зависит от того, что там Рубио сказал, попытался отыграть, он вообще выполняет у них роль такого хорошего парня, который все время пытается зачистить весь этот гной, который генерирует Трамп вместе со своими ребятами. Вот. И что он тут сказал? Сейчас, секунду, я тут новость специально отобрал. Так, сейчас. Ниже. Так, отдай Китай примет. Сейчас, секунду. Так, это было. Все. Так, вот оно. Значит, Рубио сказал, что на саммите Трампа и Си Цзиньпиня в Пекине китайская сторона подтвердила свою позицию против ядерного оружия у Ирана и против милитаризации Армузского пролива. Ну, я думаю, что этим Си покупал Трампа по Тайваню. Вот. Иран не может иметь ядерное оружие. Он подчеркнул, что Тегеран на грани создания такого конвенционального потенциала 1000 ракет и дронов, за которыми мог бы спрятаться. До чего мог бы сейчас за ними прячется по-прежнему, несмотря на то, что получил тяжелейшие удары. По-прежнему они у него есть. Так, на прямой вопрос, согласен ли Китай и США в том, что Иран не должен иметь ядерное оружие, Рубио ответил утвердительно. По его словам, китайская сторона напомнила, что Иран является подписантом договором о нераспространении ядерного оружия и повторил свою позицию против ядерного вооружения Тегерана. Может быть, не так жестко, как я это формулирую, но уже неоднократно мне это повторяли. Вот. Ну, короче говоря, Рубио все выводил в плоскость того, что Трамп усилил свои позиции по Ирану. Да, то, что, в принципе, мы и говорили. Так, значит, и там же Рубио сказал, что Трамп, что, ну, в принципе, остаются США и Тайвань союзниками, там, да, что все у них дальше остается как бы там аномалии для того, чтобы попытаться снять вот это напряжение, которое проявилось после заявления Трампа. Вот, но, значит, я вот смотрю, проанализировал, там взял разными ишками, повытягивал все, что наговорили разные эксперты в США и в Европе по этому поводу. И, ну, вот что получилось. То есть смысл позиции Трампа выглядит так, что США не поддерживают формальное провозглашение независимости Тайваня. Трамп не хочет автоматического втягивания США в войну с Китаем. Он призывает Пекин. Ну, это то, что мы как бы зачитывали. Подчеркнул, что американская политика формально не изменилась, но при этом риторика стала более осторожной и менее протайваньской. Вот. Значит,
В США реакция была следующая. Ну, демократы, естественно, встали на дыбы и заявили, что это очень опасный сигнал. Например, э, Тамми Дакворс заявила, что Тайвань это не предмет торга, и что действия Трампа подрывают доверие союзников. Очень встревожились даже республиканские ястребы. Вот, например, эта линия обсуждалась активно среди American Enterprise Institute и Hudson Institute. И, значит, вот эта фраза, что это очень, ну, как бы, очень хорошая переговорная позиция относительно поставок оружия американского Тайваню, вот в этом лагере восприняли, что Китай это воспримет как слабость, что неопределенность повышает риск войны, а не снижает его, и что Си Цзиньпинь может решить, что США психологически не готовы к конфликту. Тайваньское лобби, значит, по данным Associated Press, в окружении Китая, значит, в окружении Тайваня, значит, зафиксировал такие настроения, что Трамп рассматривает остров исключительно через призму сделки. Украинцам это все хорошо знакомо. Что, возможно, вот это вот как бы большой дел между США и Китаем и Тайвань могут принудить к политическим уступкам ради стабилизации отношений Вашингтона и Пекина. Но это все вот просто как по нашим лекалам, как это мы уже говорили. Кто, значит, традиционно говорит good, вы будете удивлены. Ну, конечно же, это Джон Мершаймер, который традиционно затягивает свою валдайскую песенку относительно того, что США физически не могут удержать одновременно Европу, Ближний Восток и Тайвань, что риск ядерной войны из-за Востока слишком высок, что Вашингтон должен избегать обязательств, которые не готов выполнить. Ну, собственно говоря, что э, эта логика у него везде. То есть Мершаймер постоянно об этом говорит. По большому счету, я не понимаю, зачем американцам вообще держать какие-либо базы где-то за границей, если они не готовы, в принципе, воевать. Вот, и пытаются все время избежать столкновения со сверхдержавами, которые наступают. Так, либеральные и неоконсервативные эксперты. Так, в The Guardian и Washington Post такие оценки прозвучали. Трамп фактически признает особые права Китая вокруг Тайваня. Фактически он это, да, он это признает. Вашингтон постепенно уходит от прежней линии сдерживания, и союзники начинают сомневаться в надежности американского зонтика. Тайбэй, значит, правительство Тайваня, президентская администрация заявила, что американские поставки оружия являются краеугольным камнем регионального мира. Ну, мы Тайбэю можем только посочувствовать и посмотреть в нашу сторону и действовать, наверное, точно в таком ключе, то есть максимально развивать производство оружия там, и выстраивать другие региональные союзы, потому что американцы точно их не защитят. Вот, тайваньские власти подчеркнули, что остров является суверенной демократией, что давление исходит от Китая, и что ослабление американской поддержки может дестабилизировать весь Индо-Тихоокеанский регион. Меняем Индо-Тихоокеанский регион на Европу, вот, что давление, вместо давления от Китая отменяем на Россию, и что страна является суверенной демократией, и мы получаем точно такую же ситуацию. Так, значит, в Европе как отметили это все? Да точно так же. Трамп хочет глобальное усиление французская Лемонт об этом написала, что хотя нет значительного прогресса, но появилась новая структура отношений, где Трамп делает ставку на личную договоренность с Цзиньпинем. Точно так, как и с Путиным. Все один в один. Немецкие СМИ пишут, что Тайвань как рычаг, например, Die Welt отдельно выделила, что Трамп прямо называет Тайвань инструментов давления, Драгметель, то есть рычагом или средством давления против Китая. Ну и для Германии это особенно чувствительная тема, потому что Берлин зависит от морской коммуникации, по которой из Азии доставляются товары.
немецкий бизнес завязан на тайваньские полупроводники, ну и, соответственно, война вокруг Тайваня, естественно, ударит по Европе и очень серьезно. Значит, в британских кругах то же самое обсуждалось. Например, Royal United Service Institute и Chatham House известный, и обсуждают, насколько далеко Трамп готов выйти в этой перезагрузке с Китаем, не означает ли отход США от прежней стратегии containment, и сможет ли Япония, Южная Корея, Австралия продолжать полагаться на Вашингтон. Дурачки, не сможет, ну не сможет, не сможет. Вот просто люди находятся в искреннем желании уцепиться за старый мир, которого вот все кричит, что его нет, но вот они просто не могут как бы от этого отойти. В Пекине что пишут? В Пекине, значит, сказали, что Трамп не поддерживает независимость Тайваня, он не хочет войны. США перегружены другими кризисами. Вашингтон становится более прагматичным, а государственные медиа особенно подчеркнули фразу Трампа, что "I am not looking to have somebody go independent". Ну, что типа я против того, чтобы там кто-то становился независимым. И это расценили как важную психологическую победу. Вот. Вот конкретные цитаты, которые я поискал, вот, допустим, от отряда аналитиков. Сейчас, секунду. Значит, вот были такие, ну, например, Совет по международным отношениям американский, тот, который раньше возглавлял Ричард Хаас. Вот Рэш Доши, специалист по Китаю, сформулировал такой диагноз этому саммиту, что Си Цзиньпин явно хочет закрепить перемирие на выгодных для Китая условиях и сделать это не только на срок Трампа, но и на более долгосрочную перспективу. Посторговая детанта должна стать новым базовым уровнем, от которого любые конкурентные шаги США по Тайваню Пекин сможет впоследствии представлять как нарушение договоренностей. По Тайваню конкретно. В месяце предшествующего саммиту китайские интерлокуторы, как официальные, так и академические, активно сигнализировали, что Тайвань будет главным приоритетом Пекина. Они добивались, в частности, чтобы США перешли от формулировки «не поддерживать независимость Тайваня», к выступать против независимости, или даже одобрили принцип одного Китая или будущего соединения. Ну и, собственно говоря, Китай хотел остановить или разбить на части пакет вооружения на 14 ярдов, что, собственно, Трамп и подтвердил, когда заявил о том, что хочет, его приостанавливает, подмораживает. Вот. Дэвид Сакс, тоже эксперт CFR по Тайваню. Си Цзиньпин адресует свои заявления не только Вашингтону, но и Тайбэю. Тайбэй хочет посеять на Тайване сомнения в надежности американской поддержки. И в этом плане я советую посмотреть вчерашний эфир с Ташкевичем, где, в принципе, Ташкевич там массу интересных фактов привел, в том числе я тоже на этот визит обращал внимание. Значит, визит главы Гоминданя в Китай накануне визита Трампа. И, собственно говоря, это вот как бы работа, условно говоря, как если бы там, как это было перед широкомасштабной войной, когда Бойко с кем-то, ну, не помню, он ездил с Левочкиным, не с Левочкиным, короче, не с Бойко, короче говоря, ездил тогда с Новинским, ездил в Москву, помните, была встреча там. И я думаю, что вот это вот в таком ключе они играют для того, чтобы действительно через политические инструменты сыграть таким образом, чтобы тайваньцы пошли на сделку, и без войны можно было достичь того, чего не хотят. И, естественно, когда Трамп делает подобное заявление, то это автоматически усиливает позиции тех людей, тех политических сил на Тайване, которые говорят: а зачем нам конфликт? Вот посмотрите, что произошло там с Украиной, посмотрите, как они себя ведут с арабами в Персидском заливе. Зачем нам этот геморрой, если, в принципе, мы ничего кроме проблем не получим. И, естественно, эта позиция наверняка будет находить поддержку. Теперь
Президент СФР Майк Фроман. Саммит, по всей видимости, не изменит долгосрочный характер американо-китайских отношений. Это управление стабильностью, а не решение фундаментальных проблем. При этом с повестки полностью исчезло обсуждение меркантилистской экономической модели Китая, его намерений поглотить Тайвань и активной поддержки американских противников Ирана и России. Значит, Центр стратегических и международных исследований Эдгар Каган, старший советник CSIS. Тайвань всегда нервничает перед американо-китайскими саммитами, опасая, что его интересы будут принесены в жертву прогресса по другим вопросам. Тайбэй особенно беспокоит перспектива того, что Трамп начал согласовывать поставки оружия с Пекином, что это подорвет одну из 6 гарантий Рейгана. Более широко уверенность Трампа в личных отношениях с Си грозит ослаблением поддержки Тайваня в сфере безопасности, торговли и дипломатии. Так, CNBC, фонд, немецкий фонд Маршалла, Бонни Глейзер, директор Индотихоокеанской программы немецкий фонд Маршалла. Автор статьи Foreign Affairs «Почему Китай ждет». У Си есть веские причины не нападать на Тайвань. Вопрос в том, каковы будут вероятные издержки для Китая, даже если военный захват окажется возможным. Издержки будут запретительными, и нет никакой уверенности в успехе. Цена неудачи очень высока, вплоть до угрозы легитимности КПК. Масштабные чистки НАК свидетельствуют о том, что Си не готов к применению силы в ближайшие перспективы. Ну, видите, такой более позитивный настрой. Значит, Центр американского прогресса. Аналитики этого центра констатируют деструктивную логику. Администрация демонстрирует готовность применять силу на второстепенных театрах Ирана и Венесуэла, одновременно обращаясь с обязательствами в Индо-Пасифик как с предметом торга. Пренебрежение союзническими тревогами Тайваня активно подрывает сдерживание и сохраняет гибкость. Так, ну, Европу Тайвань я сказал. Так, теперь европейские лидеры. Так, Дэвид Катлер, Центр европейской политической аналитики, сформулировал суть европейской тревоги так. Реальный вопрос не в том, выйдут ли США из НАТО, а в том, продолжат ли союзники доверять США как лидеру. Альянсы разрушаются не тогда, когда страны выходят из них, а разрушаются, когда это доверие исчезает. Ну, короче говоря, это все вот эти стенания европейцев и желание не признать того, что уже по факту как бы там произошло, и просто вот пытаются цепляться там за остатки старого мира. И в этом плане сегодня на хвиле вышла новая статья Марка Буджиша, она вышла одновременно в Польше, они ее поставили, она называется «Украина, Firepoint и европейские ракетные возможности». И там, я советую ее почитать, она традиционно глубокая, и Марк будет как раз на следующей неделе в Украине, и я думаю, мы сделаем большой эфир на этот счет. Вот статья, я кидаю в чат. Вот, давайте я закреплю. Почитать. Она стоит на английском, польском, украинском и русском языках, соответственно. Так вот, Марек там как раз поднимает вопрос по поводу того, как Европа должна реагировать на эту всю красоту, потому что собственные европейские программы опоздали на десятилетия. И он там приводит, что есть, например, наилучшая собственная опция для Европы ускорения программы Land Cruise Missiles в рамках концепции, короче говоря, там базирующей на французских корабельных ракетных разработках. Однако каких-либо ощутимых результатов до 2028 года не будет. Между тем, проект «Эльза», объединяющий 7 стран, в декабре прошлого года уже отставал от графика на 18 месяцев. Ускорение маловероятно. 4 из 7 участников запустили собственные национальные программы ракетного вооружения большей дальности, что де-факто означает смену приоритетов. То есть у них там еще и между собой конкуренция идет. Швеция с Нидерландами в ноябре 25-го начали сотрудничество с британской GKN Aerospace. Та должна создать реактивный дрон большей дальности, сравнимый с Барракуда 500 Anduril с потенциальным радиусом действия до 2000 км. Однако даже при самом амбициозном графике первый результат ожидается не ранее
28 года. Ну, это все по поводу вот эти вот копии, которые по поводу там Firepoint кидаются, что это все медленно, что значит нужно здесь и сейчас. Ну, вы просто смотрите, что происходит у европейцев. Вот, британский проект Breakstop Project Mirrors, спроектированный по образцу украинской поляницы, предусматривает дрон-ракету дальностью 600 километров. Изначально серийное производство планировалось запустить в конце 25-го, однако проект набрал 18-месячное отставание. В оптимистичном сценарии выйдет в серию до конца 26-го. То же самое со вторым британским проектом British Nightfall. Ну, в общем, британский аналитический центр ISS, проанализирующий европейские программы, включая турецкие, в ноябре 2025 года констатировал, что за исключением турецкой ракеты Кара от Мака, дальность 400 километров, ни одна из них не внушала оптимизма, и система не появится раньше конца десятилетия, либо в период между 2030 и 2035 годом. Рафаэль Лосс из Европейского совета по международным отношениям в начале мая пришел к схожим выводам, что германо-британское соглашение о совместной разработке ударных систем, заключенное в марте 2026 года, даст результаты не ранее середины 2035, а французские планы в этой области тоже не принесут ощутимых плодов. В этой ситуации что? Среди реалистичных опций Лос называет сотрудничество с Турцией или Южной Кореей как перспективную возможность кооперацию с Украиной. Его итоговую оценку по последнему пункту стоит процитировать полностью. Украина обладает развивающейся, но именно развивающейся производственной базой крылатых ракет. Такие программы, как «Фламинго», дают предварительные результаты по характеристиках ниже заявленных, но тем не менее проверенное в боях оружие Украины большой дальности или его эволюция может стать частью будущего высоко-низкого сочетания европейских ударных возможностей. Ну, дальше они начинают там писать про ФП и не только как бы про Firepoint. Я советую всю статью прочитать. Нужно сказать, что эта дискуссия развивается не только там в Польше, потому что Reuters сегодня написала, что США и Европа выстраиваются в очередь к украинским оборонным технологиям. Вашингтон под Киевом готовит соглашение по производству дронов. США Палантир заключил партнерство с ВСУ, а министр обороны ФРГ Борис Писториус демонстрирует поддержку на передовой. Германия стала главным донором вооружений и готовит поставки снарядов ПАК-3 для патриотов и сотрудничество по дальнобойным ВПЛА. Подавление войны Украина переплюнула Запад, и система Дельта объединяет беспилотники, сенсорные и огневые средства в единую сеть. США направляют военных учиться, но я вчера зачитывал цитату Дрискала, поэтому не буду тут повторяться. Вот. Ну, короче говоря, на этом фоне, конечно же, россияне будут работать с европейскими политиками, потому что это для них опасная ситуация, и для американцев это опасная ситуация, поэтому они будут усиливать атаки на Украину по тем или иным поводам. Алиса Вайдель сегодня заявила, это те, кто не в курсе, глава «Альтернативы для Германии», этой правой партии, которая как раз выглядит как Трамп такой в Германии, хотя они сейчас от него дистанцируются, потому что Трампа сейчас в Европе очень многие ненавидят. Так вот, она сегодня сказала, что я лично считаю, что ведение войны Украины также представляет серьезную угрозу безопасности для Германии. Вы не можете дразнить великого медведя, нанеся удары беспилотниками глубоко в России, и при этом ждать, что ничего не произойдет. В конце концов, медведь отреагирует. Политика Украины повысила риск нашей безопасности. Как только мы придем к власти, мы будем проводить политику, основанную на балансе и здравом смысле в сфере безопасности. Заявила Вайдель, чья партия лидирует в вопросах общественного мнения. Поэтому нужно очень и очень спешить как бы в развертывании своих программ и формировании региональных альянсов, которые тебе гарантированно позволят опираться хоть на какие-то костыли в обмен на то, что мы можем делать, то, что мы можем производить и то, что можем дать. Вот в условиях, когда мы видим, что Трамп уже фактически демонтировал остатки там репутации, которые были у Штатов, и все прекрасно видели, что он будет, на что он готов идти, и даже если допустить, что Трамп
потом отмотает это все дело назад, как он это неоднократно делает, то, ну, там, Рубио соберется там с кем-то, там еще кто-то к нему придет, скажет, что Трамп, ты нам создаешь имиджевые и прочие издержки, то все время мотают это на ус. То сегодня шаг назад, потом два вперед, потом 4 назад, потом один вперед, и это топтание, оно наносит огромные издержки. Вот, поэтому как бы у нас однозначно ситуация тяжелая, это нужно понимать. Но с другой стороны, вот то, что Украина сейчас показала в технологическом своем порыве, который на протяжении последних 2-3 лет произошел, это открывает реальные возможности для того, чтобы выхватывать из Европы тепленьких европейских союзников, либо потенциальных союзников, значит, тепленьких военных, тепленьких бизнесменов, которые понимают риски и готовы вкладываться сейчас в кооперацию и ковать эту кооперацию с утра до вечера, потому что только это будет гарантировать нам хоть какую-то безопасность. Американцы ни Польше, ни Тайваню, ни кому-либо еще уже не чего гарантировать не смогут. Даже если победят, вот там многие скажут, а вдруг победят демократы? Да похер, что они там победят, не победят, это принципиально уже ничего не изменит, потому что все будут в голове держать, что опять на следующем цикле опять кто-то такой, как Трамп, а может быть еще хуже, выскочит, тем более, что там в демократическом лагере там крайне левые тоже набирают силу, и ну, в Штатах как бы там эпоха крайностей разворачивается по полной программе. Вот, поэтому, э, поэтому вот такой сюжетный поворот, как говорится. Так, давайте быстренько пройду, что тут писали. Да, что там сейчас не до этого. Юрия, вы видели, что у них с стажерами творится полный швах? Смотрите, у них с стажерами творится полный швах, потому что все ну, понимают, что Штаты просто перестали быть надежными. Поэтому как трежеры смогут быть надежными, надежным вкладом на фоне того, что Трамп исполняет во внешней политике и во внутренней. Вот и все. Поэтому это все взаимосвязанные вещи. Так. Так. Трамп еще с Мерцем разговаривал, там тоже классно. Не видел еще цитаты, потому что я вот сегодня путешествовал. Не, не могу сказать. Так. Так. Проблема не в Трампе, а примерно в 30-35% избирателей США, которые готовы голосовать за такую чепуху. Ну, конечно же, это именно так, что Трамп не является сам по себе ну, фактором, который был бы серьезным, если бы за ними стояла серьезная социальная поддержка. Поэтому, ну, именно поэтому позиция Штатов ненадежная, поскольку там есть социальные группы, которые именно так и мыслят. Так, Юрий, покажите хоть один завод на Украине, так вы из России, по производству аккумуляторов или хоть мини-электродвигателей для дронов. Да, сейчас мы вам показали для того, чтобы вы его потом разбомбили. С Марсом так выглядит поворот к Европе. А чем резкий, если это все правильно опубликовали? Не понял. Вы как-то неясно написали. Но у Марса проблема в том, что он быстро теряет позиции сейчас, и это ненадолго. Поэтому я все время говорю, что нам нужно спешить. Так, вы видели аналитику по прибылям техасской компании по от блокировки Армуза? Выглядит так, что это не так, ему и больно от этой нескончаемой блокады. Мы об этом уже говорили, что им как раз это выгодно, потому что они на этом зарабатывают деньги, и Штаты по объему продаваемой нефти превысили позиции Саудовской Аравии.
Так. Так, смотрю еще, какие у вас были вопросы. После речи Венса у них не должно быть остаться иллюзии, а до них только сейчас это доходит. Одесса пишет. Ну, они очень, очень медлительные. Трамп одновременно и симптом, и инструмент в плане демонтажа, он нормально справляется. Чем этот кончится, пока непонятно, но снос системы он одинаково производит успешно. Однако, ну, тут сложно с этим поспорить. Просто, что слишком много щепок летит, кровавых. Так. Так, когда будет Дацюк? На следующей неделе Дацюк должен быть. Потому что на этой неделе он не смог там по семейным обстоятельствам. Я сегодня смотрел графики оборонных компаний США и ЕС, там таких ростов никогда не было, как с 22 по 26 года. Такое чувство, что они все навоевались и уже заработали. Нет, они не навоевались. И если вы посмотрите на динамику перехода э, э, немецких компаний в военное производство, то вы будете очень и очень поражены. Вот давайте сейчас посмотрим. У меня тут сейчас чуть выше было. А нет. Блин, цитату потерял. Была интересная цитата по американским компаниям, как они, по немецким, извините, компаниям, как они сейчас производство и переводят в военную сферу. Потому что автопром все не вытягивает их и другие сектора. А это означает, что если они клепают оружие, то оружие будет применено, потому что оно должно быть востребовано. Так, ваш прогноз на кошмаринг Firepoint нашими и другими сторонами, выберется ли компания из скандалов, чтобы разблокировать сотрудничество с той же Данией? Ну, я думаю, что кошмаринг продолжится в ближайшее время, потому что ну, ставки чрезвычайно высоки. Как вы видите, вот в этом контексте вы понимаете, насколько высоки ставки. Поэтому это в ближайшие недели не прекратится. Оно, я думаю, будет идти только по нарастающей. Тем более, что это связано напрямую с давлением на Зеленского. При всей его критике, там, которая была с моей стороны, и пространство, скажем так, для этой критики чрезвычайно широко, и оно никуда не делось, потому что президент наделал огромное количество глупостей, которые мог бы избежать просто если бы больше думал головой, но реалии таковы, что пока у нас не появится устойчивая конструкция вот, послевоенного транзита, и она, я думаю, неразрывно связана с перезапуском политического процесса, то для нас одна из ключевых проблем это будет неповторение ситуации со Скоропадским 14 декабря 2018 года. Юрий, а страны за счет чего все будут жить, если перейдут на ВПК? Вы это спросите у своего президента Путина, за счет чего ваша страна собирается жить, переводя 40% бюджета как бы на военные рельсы, а то и больше. А Дурсик говорит, что слова Трампа это хитрый ход. Не, я в такие хитрые ходы не верю уже, потому что это слишком дорогие хитрые ходы для американцев. Там не только Трамп разрушитель, тут все мировые лидеры своей импотенцией вытягивают соки здравоумия в нынешнем мировом порядке. Ну, я об этом уже тоже неоднократно говорил, что деды, глобальные деды, вот, которые сидят в разных странах, ну, просто идут сами в могилу и весь мир готовы похоронить. Дмитрий Лазарев, не нужно слишком много говорить о Трампе. Он обычно российский агент, и этим все объясняется. Спасибо, Дмитрий Лазарев. Больше бы таких людей, которые вот просто так в духе святой простоты, четко, ясно, как бы по делу все сказали и все.
и все расходятся. Ну что ж, тогда и мы расходимся, потому что Дмитрий Лазарев все объяснил, и ну, о чем тут уже дальше говорить. Поэтому обнимаю, целую. До завтра там или послезавтра. Пока.